наоборот. Что ты ушел, что я не понимаю? А рулеточку можно? Да. Мне вот больше Право, важна лево. вот эта линия вагона. Вам туда сбоку встань. Макс, слезь сюда. Тут нам не получается. Мамуля, а ты стой там, ладно? Где стоишь? Мам, что скажешь? Та сторона, которая к окну, тот угол надо поднимать. Вот так? Да. Теперь ближе ко мне чуть-чуть. Еще чуть-чуть. Сейчас. Куда ты не покатишься? Страх высоты это же очень древний страх. Да? Очень древний, да. Он вообще находится где-то на подкорках рептильного мозга человеческого. Давайте что? Вот на эту прогулку. На эту? Вот на эту. Делал, блин, я делал. Вот тогда у меня вот этот гипертрофированный, этот рептильный, и животный, и ящерный, и все там они, блядь, не... так по кукухе не стучали. Я не знал вообще, что делать. Я, ты знаешь, высота, короче, от кровли где-то 4,5 метра. Хрена себе. И мне на вот этой высоте я строил еще маленькие леса себе. А зачем такая длинная? У него дом высокий, шахта это кирпичная. И я вот туда лез, я не знал просто вообще, что мне делать. Залез как. Перметр. Нет, вообще такая, я был на такой кровле, где она огорожена вся.